дорожки и заросли наполовину. Теперь на нас двоих с печали глядят бревенчатые стены. Брать преград не обещали, но будем в них быть откровенны. И сядем в час весенним третьим, то с книгою, то с вышиванием, и на рассвете не заметим, как целоваться перестали. Еще пышней без шабаш, шумите, осыпайтесь листья, и чашу горечи вчерашней с сегодняшней тоской превысьте. Привязанность, влеченье, прелесть развеется в сентябрьском шуме. Заруйся вся в осенний шелест, замри или ополоумь. Ты так же сбрасываешь платье, как роща сбрасывает листья, когда ты падаешь в объятья, в халате с шелковой кистью. Ты, благо гибельного шага, когда житье тошни недуга,